Как-то во время нашей прогулки она смотрит в мои глаза и говорит: Ислам, почему ты во время нашей прогулки всегда такой улыбчивый? Я ей отвечаю просто: ты сильно красивая, я так радуюсь сильно, а ты сильно красивая, я так радуюсь сильно, очень сильно красивая, я так радуюсь сильно, такая сильно красивая, я так радуюсь сильно, сильно, я так радуюсь сильно, а ты сильно красивая, я так радуюсь